Со старта был разведывательный рейд, где мы подъехали к прокуратуре. Понятно, что встретили вооруженный отпор и, скажем так, была уничтожена эта штаб, который находился вот эти два месяца в прокуратуре. После этого, спустя день, спустя день сюда зашли все ну, скажем так, и вооруженные силы, и министерство внутренних дел Зали, взяли под контроль полностью весь город, все государственные учреждения, начиная от телевидения, кончая, кончая мэрией, взяты под контроль, установлена охрана, охрана, и дальше мы укрепляемся, скажем так, для развития дальнейшего наступления. Да. Стреляли из, огненной, из ручного противотанкового огнемета, э -э называется Шмель 2000 -го года выпуска. Мы утром взяли за забора стреляли в упор, это российского производства, на вооружение украинской армии такого вооружения никогда, традиция не было. Тупо в упор выстрелили по бронетранспортеру, повредили его. И вся основная масса огневая и ударная волна пошла вверх на здание, улетали стекла, соответственно, мы видим, скажем так, это гарь. Ну, взрыв был, конечно, сумасшедший, это было ровно в 3 часа ночи. Сегодня? При этом нет, предыдущей ночи. И одновременно в 3 часа ночи был обстрелян э, общежитие, где располагалась сила Национальной гвардии. Ну, скажем так, мы ожидали боя. Стрельнули и растворились. Поэтому понятно, что одиночные были, есть и будет, вот эти укусы, скажем так, они были, есть и будут. Ну, это, знаете, сегодня ночью нас опять обстреливали. Ну, меня спрашивают, ну, что там, я говорю, ну, негодяи поспать не дали нормально. Вот. Поэтому боевой готовности, была стрельба, там воинскую часть тоже ночью обстреливали снайперы. Вот эти мелкие, близость горловки, она дает свое знать, приезжает оттуда и пытается вот просто, скажем так, испортить картинку того, что вот Артема взяли, да, как он говорил, картинку реалии. Но это уже ни на что не повлияет. И то, что мы имеем, тенденцию к победе, она неотвратима и без поворота. Первый со старта это мы должны видеть украинские наши родные флаги на всех госучреждениях. Со старта общения с людьми именно информационная война, она не менее важна, а иногда она даже более важная, чем война с помощью, скажем так, вооружения. Вот первоочередные задачи. И, скажем так, взаимодействие гражданской жизни, спокойной мирной жизни с присутствием большого количества войск и, скажем так, Ну, прежде всего, мы находим последующих действий, мы находимся в зоне антитеррористической операции. Опасно везде. И, знаете, степень риска, это такая, знаете, величина относительная. Может быть, промыхать там и так далее, но можно спать спокойно. А иногда тихо а не спится тревожно в душе. Поэтому здесь вот такую оценку дать нельзя. Опасно везде и опасно будет, пока последний род у нас будет еще на нашей земле. Поэтому будем идти только до конца. В любом случае уровень поддержки лично, скажем так, Людей местного населения высок Он, люди уже устали от вот этой войны немножко отличается ситуация в артемовске тем что не до конца испытали вернее ощутили к счастью конечно у всех ужасов войны поэтому ну, нормальные люди, а их большинство, как бы там ни было, понимают, что это надо рано или поздно когда-то заканчивать и возвращаться к мирной жизни. Народ, поддержка народа, местного населения вот за эти два дня, ну я вам скажу так, не менее, чем в Красном Димане, э, Люди отвлекаются на любые просьбы, скажем так, необходимость там, начинают питание там, где-то там помощь, военнослужащих, наслушайся, кончая организация Богопасков делится информацией. Ну, я очень рад, душа радуется, что все-таки я вернулся домой, и люди с радостью приняли, скажем так, законную украинскую власть. Вот как запрягся на войну, понимаете, вот я должен это сделать, я должен, я бегу на 100-метровой дистанции, я должен ее добежать. Я всем даже говорю, мне говорят, ну все, ты дорвался, дошел до Артемовска, да, дальше не пойдешь. Я говорю, как может так делать? Ну хорошо, вот он, Артем, а вот Горловка рядом, вот они. Те 30 километровых бегает намного, ну как, не менее, чем бегала под Красным Лиманом. Ну хорошо, дальше отойдет фронт. И что получается? Я у себя дома, а дальше там проблема, трагедия. Прикажет, я и дойду до границы. Там сепаратист, который организовывал, возил, э, агитировал людей. Э, мы его, скажем так, задержали. Привезли его в кабинет при этом изъяли незаконное, ну, скажем так, не автоматическое оружие, там, карабин, вот, охотничий, скажем. Вы знаете, я вот с ним долго общался. Человек сказал, все, я, я осознал, я не прав, я э, признаю свою, скажем так, вину, в конце концов. Ну, вы же говорили, у меня нет крови на руках, и я не грабил, не убивал. Вот. Вы знаете, я со старта говорю, вопросов нет. Берешь карабин, Идешь самостоятельно, мы его даже не провожали, в милицию, она здесь недалеко, сдаешь, пишешь явку с повинной и живи как жить. Вы знаете, он быстрее дошел до городдела чем я даже думал. Позвонили оттуда и сказали, ух ты, первый случай сдачи оружия и так далее, явка с повинной. И так далее. Поэтому, конечно, я ему сказал, можешь идти, можешь не, не дойти, но если ты не дойдешь, в следующий раз, конечно же, будем разговаривать по-другому. Он пошел, сдал личное оружие, он с мэрией шел, с, скажем так, с этим оружием, сдал. Я больше уверен, что человек успокоился и живет с чистой совестью, с полной грудью дышит. Поэтому вот первый яркий пример за эти два дня. И я думаю, что мы также и будем поступать с людьми, которые действительно нет крови на руках. Пусть дают оружие, пусть живут дальше со своими семьями, спокойно, мирно. Сам город Артемовск контролируется полностью. Есть отдельные территории Артемовского района, где еще находятся эти уроды. Но это, скажем так, вопрос времени и очень короткого времени.